Дорогие друзья, сейчас я вам сначала расскажу схему, объясню, что где находится, как движется кровь по кругу кровообращения. Немного расскажу о моей новой теории кровообращения. Значит, здесь в центре диаграммы зеленым цветом показано сердце. С левой стороны находится условно две половинки легких. Я показал ее как одну, но они параллельно, вот эти легкие находятся параллельно. С правой стороны сверху выходит аорта и разветвляется. Я здесь показал артерии, идущие к рукам. Вот это руки. И артерии, идущие к ступням. Через ноги к ступням. Значит, здесь ладони у меня, вот здесь ступни. Богатая кровь показана красными линиями. Объединенная кровь, которая возвращается через сердце на подзарядку в легкие, показана синим цветом. Вот эти стрелки показывают направление движения объединенной крови, синие, и крови, которая имеет большой заряд эритроцитов. Эритроциты заряжаются в легких, получают там дополнительный отрицательный заряд и несут его как к ладоням, к ступням, так и к другим органам человеческого тела. Упражнение, которое я покажу, использует 3 генератора вибраций. Сердце, которое стучит 1 раз в секунду. Вот эти стрелочки черные показывают как раз удары сердца раз в секунду. Также раз в секунду я стучу ладонями друг об друга и ступнями. Но я совместил. Я ладонями обеими стучу по обеим ступням. Как это я делаю, я покажу. Что же у нас получается? У нас получается, что в круге кровообращения, который начинается в легких, вот идет кровь заряженная, и дальше возвращается венозная. В этом круге кровообращения, вот я его показываю, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, через ступни. В этом круге кровообращения действуют 3 вибратора, 3 генератора вибраций. Чтобы не было венозного застоя в ногах, нужно ходить. И тогда венозная кровь самотоком будет за счет вибраций в ступнях идти в этом направлении, потому что обратные клапана, которые находятся в венах, они не дадут возможность крови идти в обратную сторону. Если здесь работает вибратор, кровь все время движется в этом направлении, в направлении к сердцу. В ладонях то же самое. Если вы стучите ладонями, аплодируете, то у вас венозная кровь идет только в этом направлении. И к ладоням все время подходит свежая, артериальная, заряженная эритроцитами кровь. Вот такая схема, она поясняет, почему нужно ходить, трудиться руками, чтобы все органы вибрировали, каждый орган сам себе качает необходимое количество крови. Если, скажем, ноги закупорены, например, венозный и лимфатический застой в ногах, то кровь сюда не поступает. Она идет, например, вот к рукам, к другим органам. Поэтому очень важно побольше ходить, двигаться и работать руками. Это дополнительно поможет диафрагме, которая качает кровь, работать более успешно. Дальше я вам покажу, собственно говоря, упражнения,
которое поможет вам не только восстановить быстро зрение, но и улучшить общее состояние здоровья, потому что кровь в ваших сосудах будет двигаться, они будут самоочищаться мощным потоком крови. В общем, движение и вибрации – это и есть жизнь. Хай
В положении лежа, когда человек лежит горизонтально, ему не надо преодолевать силу тяжести. Кровь очень легко ходит внутри этой плоскости. Поэтому молитву лучше исполнять громко, ритмично сердцу, ритмично полному дыханию йогов, что дает как раз молитва Иисуса. И надо лежать горизонтально. Вы заметили, что я вибрировал глазами. Это такие вибрации, которые показаны в моем фильме «На плечо, вверх» и с молитвой Иисуса. То есть я смотрю в ритме сердца на плечо, потом вверх, потом на другое плечо, потом вверх. И так повторяю. Это упражнение, когда я все время смотрю в ритме сердца влево, потом вверх, потом вправо, потом вверх. Это упражнение усиливает продольные мышцы глаз, отклоняющие глаз влево, вправо и вверх. Вниз я не тренирую. Вниз у всех людей мышцы очень хорошо развиты. А вот вверх у меня получается за 4 удара сердца я 2 раза вверх. Обратите внимание. 1, 2, 3, 4. Каждый четный удар сердца я смотрю вверх. То есть я чаще всего тренирую мышцы, которые глаз отклоняют вверх. А у всех людей, у которых слабое зрение, эти мышцы как раз и атрофированы наполовину. Их надо потренировать. Что я и делаю. А если вы это делаете лежа, то глазам крови поступает гораздо больше. Йоги, правда, учат стоять на голове, но я вам не советую это делать. Лучше делать все постепенно, плавно, в удобном положении. Кроме того, вы, наверное, заметили, что я все это делаю в позе зародыша, когда ноги приближены к груди и стучу в ритме сердца ладонями по ступням. Для чего я это делаю, вы уже выслушали в первой части этого видеофильма. 3 вибратора, сердце, ладони и ступни создают такие вибрации, что кровь по кругу кровообращения вращается очень легко. Сосуды при этом очищаются, никаких бляшек не образуется, и человек становится самодостаточным для того, чтобы жить счастливую и вечную жизнь. Труднее всего человеку исправить зрение, поскольку зрение – это общий показатель здоровья. Я исправил свое зрение. Скачайте мою книгу «Алгоритм гармонии» через Google бесплатно. Наберите в поисковике «Скачать бесплатно алгоритм гармонии». И вы посмотрите на теорию зрения, на теорию и практику полного дыхания йогов. Я вас всех люблю и желаю вам заниматься побольше собой. Ah